Привет, ребята! Мы «Экспедиция Восход», и меня зовут Илья. Мы пересекли полмира на 2 «Волгах», а сейчас собираемся поехать по нашей родине. Мы всегда так делали, но сейчас настало время обратиться к самым корням. Поэтому мы пересечем всю Россию с севера до Дальнего Востока, отыщем самых крутых музыкантов с аутентичным звуком и вдохновимся их творчеством, чтобы сделать коллабы. Я уверен, что наш новый альбом будет звучать уникально. Мы собрали команду классных и талантливых ребят. Это Димон. Он гитарист и отвечает за тачки. Санек. Барабанщик и завхоз. Это Колян. Он снимает и придумывает картинку. Макс. Он художник. Антон. Наш звукорежиссер. Ну и самое главное, на чем мы едем. К нашим легендарным волжаночкам добавился УАЗ-буханка. В ней мы построили самую настоящую студию звукозаписи. Экспедиция «Восход» отправляется. Добро пожаловать на борт. Прием, слышно? Смотри, мы сейчас направо будем уходить. Итак, мы едем на русский север, в Архангельскую область. Будем вдохновляться поморской музыкой и писать новый альбом. Сейчас мы планируем встретиться с Алексеем Шептуновым. Это лидер архангельской неофолк-группы Moon Far Away. Чувак реально разбирается в поморской культуре. Он всю свою жизнь экспериментирует с тем, чтобы поместить аутентичную традицию внутрь современной музыки. Поэтому я думаю, что его опыт будет нам очень полезен. Мне бы очень хотелось насытить тот материал, который мы пишем, какими-то новыми, а точнее хорошо забытыми старыми мотивами. Алексей, дорогой, заходи. Что, сюда прямо садиться? Конечно. Ну прям в лужу садись, у нас натекло за ночь просто. Чего натекло? Ну, воды там. Воды поморской, водицы. Сейчас, если заведемся, то поедем. Толкнуть? Но это не точно. О, давай. Хорош. Вот супер. Даже может согреемся. Вот. В целом не очень большой город, да? Ну, хотя вот... Ну, это центр, то есть он длинный очень, как северные деревни, он узкий и длинный. Он шириной всего там несколько километров.
Меня зовут Алексей Шептунов, я журналист, фольклорист, музыкант, лидер группы Moon4Away, фанат Поморья. Именно здесь, на русском севере, сохранилась традиционная русская культура в наиболее чистом своем проявлении. Русская культура вообще, и, может быть, ее главная черта, что это универсальный культурный растворитель. Он растворяет в себя и берет все лучшее, спаивает воедино все, что дают ему вот народы, да, и субэтносы, которые его населяют, говорящие на этом же языке. Но это все, на самом деле, этим, наверное, и ценно. Фольклор — это не нечто статичное и нечто закончившееся в определенный промежуток времени, потому что мир развивается. В любой культурной ситуации, в любую эпоху, в любую каждое поколение в старые песни что-то добавляло. Просто все идет к тому, что Цой, Нирвана и Металлика станут новым музыкальным фольклором, может быть, в следующем веке, потому что тогда уже все забудут, кто это написал, но песни будут как-то существовать, и их все равно все будут на подсознании играть. Дун-дун-дун-дун. И вот это вот все. Поэтому нельзя сказать, к какому веку, там, например, относится какая-то былина, даже в ней, если упомянут Владимир Красносолнышко, в ней могут быть элементы, там, включая уже огнестрельное оружие, например, или еще что-то такое. То есть каждое поколение что-то в эту песню добавляло. Мы сейчас находимся в такой же ситуации. Мы стремимся, правда, не добавлять по тексту ничего, но либо пишем какие-то подражания, например, да, либо обравляем это уже новым современным звуком. Общение с настоящими носителями, которых осталось очень-очень немного, это важнейший этап формирования человека, который такой музыкой занимается. Есть такой один очень мой любимый фольклорный музыкант в Греции, Псарантонис его зовут. Однажды в своем интервью он сказал, что музыка — это не черные точки на бумаге, это километры. И музыка — это на самом деле прожитые часы, это погружение в какие-то в идеале в какое-то пространство, где вокруг тебя стоят люди и поют. Раздумьте, вы раздумали сказать, подружечки, раздумьте, вы раздумали сказать. А вышли с милым на крылечко, сказали провожать. Вышли с милым на крылечко, сказали провожать. Платок белый полотняный, из рвам миллионов пьяных. Фаток белый полотняный, из рвам миллионов пьяных. Я милого не виню, такой характер в хмелю. Я милого не виню, такой характер в хмелю. Я на беленьком платочке вышивала стояки. Я на беленьком платочке вышивала стояки. Говорила я милому, не расстаться вовеки. Здоровья. Здоровья большое. Здоровья. Давайте. Ну, какие сегодня молодежки у меня веселые пришли. Ну, мы рады, что вас повеселили. Да, интересно Я у вас ведь история. веселая девушка. Как бы мне веселая девушка, веселого дружка надо. Веселого дружка. Понятно. Приехала. Это ты такая дама. А что уж нарисовали такую даму, то мне-то культурную, то что же такая культурная была бы. А тебе нравится? Ну, куда же так добро, я кавловичка, видишь, как хорошо бы. Да? Видишь, какая красная девка? Я-то сейчас не такая. Тоже супер. Ари-та-та-да, вышла кошка за кота, да думала за барина, да вышла за то тарина. Не ходят, говорят, что далеко, да говорят, что далеко. Не пойду далеко замуж, долго маму не видать. Да, долго мамы не видать. Выйду через поле, что-то расскажу, все горе, что-то расскажу, все горе, что горюшка велика. Сегодня это, может быть, вообще единственная в Архангельской области оставшаяся носительница вот такого живого фольклора с настолько полным и настолько богатым репертуаром личным,
который не повторяется, который она не выучила по каким-то песенникам и не выучила по радио, а несет вот откуда-то издалека, вообще с каких-то там древностей. Мы хорошо знакомы и общались именно в среде ее жизни и знаем ее не только по записям, да, не только, а вообще в жизни. В этом плане это для нас очень важный человек, потому что она рядом, она живая, она к ней можно приехать и чему-то еще поучиться, пообщаться. И это неимоверная просто честь для меня, что мы ее песни исполняем там, на фестивалях по России или там за рубежом, как это раньше было. И на последнем у нас альбоме, по-моему, 3 или 4 песни от нее записано. Эй, на поля, зеленые поля, эх, красная кавалерия садится на коня, да ну да, эй, на поля, зеленые поля, эх, красная кавалерия садится на коня. То, что глубже, оно гораздо более насыщенное и гораздо более непоколебимое. То есть в глубине моря никогда там нет никаких там ни волн, ни штормов, ничего. Оно всегда вот стоит на одной точке, если там рыбка какая-то его там не поколышет. Поэтому будет ли человек что-то изобретать новое после постмодерна, либо он просто куда-то вглубь нырнет и там найдет все, что уже нужно было давным-давно. предназначенной звездой. Чтобы отправиться за предназначенной звездой. Спасибо большое. Вниз по морю, ой, вниз по морю, ой, вниз по морю синему. Синему плывет стадо, ой, плывет стадо, ой, плывет стадо белых лебедей, плывет стадо белых лебедей. О, ну, боль-моль. Это там сомнительные интервалы были. Я так понял, песня, она должна представлять собой что-то одно целое, то есть вот поэтому дырки и заделываются все, да? А у нас наоборот, у нас трек качается за счет того, что в нем разная динамика, то там где-то громче, тише, паузы. В каких-то моментах было круто, что прям ловился какой-то вот этот ритм, и я
прав я или нет. Вот фраза распевается сначала с одними длительностями долго, а потом упаковывается резко, да, и поется более коротко, уже та же самая фраза, только чик-чик-чик, и мы как бы проскакали. Каждый запев, каждая женщина еще по-своему делает. И интересно-то как раз благодаря тому, что есть импровизация. Не бывает, наверное, ни одной такой певицы, вот именно фольклорной, да, в деревне, которая песню поет из раза в раз с одними и теми же нотами. Даже поморы по-разному поют. Ездили туда, на Кольский-то полуостров. Понятно, у них море и достаточно «Ваня, обед готов!» И Ваня слышит, волна-то бежит. А мы из Пиниги, у нас там тайга, и мы немножко поддаем звук сильнее, чтобы пробить эту тайгу. Вот даже из этих условий каких-то и то складывается манера. Вроде песни-то даже смысл-то один, слова похожие. Но они поют так нежненько, нежненько, высоко и напевно, да, вот как мы привыкли. А мы как, если все там, 8-то человек придем, да рявкнем, да, Ну, так можно. То есть манера могла, в принципе, даже от деревни к деревне меняться, да? Все меняется, да. Вдохновение, которое точно сейчас появилось, и то, что мы потихонечку погружаемся в материал, это и должно быть основной движущей силой. Да, наверное. Вот это. Да, вряд ли мы научимся петь, как вы. Да и нет. Да, и в этом нет смысла. Смысл есть узнать о том, что вы есть, о том, как это происходит, как такая музыка живет, как она развивается и какие слои вы от себя в нее привносите. И вот сейчас мы с вами попели, и мне хорошо. Спасибо вам большое. Было круто. Петюня, добро пожаловать в экспедицию. Стоп, не торопись. Давай. Нормально, пойдет. Ну вот мне не понравилось, как в концовке сначала хорошо ехал, в концовке плохо. Саш, секунду, со средней скоростью, чтобы не останавливаться и чтобы волну не гнать, там вот уже могут быть проблемы. Добавляй. Давай, нормально, идешь, давай. Ребята, мы добрались до села Ворзагры. Это одно из старейших поморских сел, сохранившихся. Здесь река Онега впадает непосредственно в Белое море. И, наверное, сейчас классная точка, чтобы подвести какой-то итог и порассуждать о тех эмоциях, которые у нас появились. Мы приехали сюда, на этот обрыв, прямо над Белым морем. Мы с Димой Диман взял гитару, Санек взял кахон. Мы сразу поиграли, попели что-то, поимпровизировали. Мы много взаимодействовали с носителями традиционной культуры. Весь труд поморов был связан с рыбной ловлей и с достаточно сложными испытаниями. Это постоянное противоборство со стихией, с холодом, с севером и так далее. И мне кажется, это отразилось и на звуке, и вообще на характере людей, которые здесь живут. Потому что они достаточно закрытые, достаточно удаленные, но при этом
очень-очень теплые. С точки зрения практической полезности для нашего нового альбома, для экспедиции «Восход», мне кажется, что мы больше подчеркнули эмоций и больше подчеркнули каких-то природных явлений. Например, сейчас мы стоим вот здесь вот на берегу Белого моря, дубак, ветер дует, яркое солнце, и ощущения просто бомбические. Мне кажется, что тематика наших песен как-то будет связана либо с белыми ночами, либо с холодным северным ветром. Отшумели все дороги, мы прощаемся до той поры, как устанут наши ноги, оторвутся вверх и от земли. Так, ну что у нас приключилось? Где-то на дороге между Каргополем и Вытегрой в буханке померло электричество. Вроде бы аккумулятор, но это пока не точно. Решающий момент. Просто что-то электрик. Да, осталось только, чтобы эту пользу сейчас принесло какую-то. Ручник. Не благодарите? Не будем. Не надо. Ну что, ребят, буханка самопочинилась. Отлично. А что там произошло с ней? Неизвестно. Мы сейчас добрались до Петербурга, спустились из Архангельской области, долго пробирались через чащу грунтовой дороги, вот, чтобы очутиться здесь. Сейчас будем встречаться с Васей Ивановым. Это довольно занятный чел, он лидер ансамбля старинной крестьянской музыки. Довольно занятные чуваки, я посмотрел их видосики ВКонтакте и на Ютубе и немножечко был шокирован, потому что такое ощущение, что попадаешь в какой-то 19 век, в середину, хотя они достаточно все молодые ребята. Вот, и очень они вовлеченно это делают. Помимо этого, он сам делает вручную музыкальные инструменты старинные, русские.
И в том числе и волынки, кстати, что меня вообще поразило. Оказывается, волынки тоже имели место в русской культуре. Хотя я, вот, честно говоря, Dropkick Murphys их мог представить. Что они там такое себе придумали в голове, что у них так искренне получается все это делать, мне интересно. Попробуем с этим разобраться. Вася, здорово. Так, чик, чирик. Здесь вот у нас цех, здесь мы делаем инструменты. Ну, вообще мы делаем исторические инструменты, такие вот инструменты, которые как бы сейчас никто не делает уже. Вот у нас такой, как бы сказать, сложилась такая традиция, что вот мы стараемся делать то, что другие не делают. Вот волынки делаем. Слушай, вот это сказал, это гудок, что это такое вообще? Это предок скрипки, как бы. Он, по сути, как скрипка, вот, но только чуть другой формы, и ну, некоторые у него такие особенности. Вот это еще больше, более дальний предок. Это вот средневековый инструмент. Вот он сделан в Новгороде, знаете, там есть археологические всякие находки, много находили инструментов в слоях, там, в средневековых. Там такая среда, почва, что она сохраняет органику. Вот, где-то там до 15 века вот такие слои. И вот оттуда там находились такие инструменты. Вот. Слушай, то есть прикольно, что ты не зажимаешь, а здесь с этой стороны, получается, Да, ногтем ну, вот так это глушишь. такая особенность, что это безгрифовые, как бы. Ну, вот это вот родственники там с разницей, там, условно говоря, в 200-300 лет. Вот эти вот инструменты считается, что они как бы пришли из Византии, примерно вместе там, ну, плюс-минус с христианством, чуть-чуть, может быть, позже. Вот эти инструменты, это самые ранние смычковые инструменты в Европе. Вот синхронно с этими гудками, это вот такие вот, то, что называется, лировидные гусли. Вот они, и лира, античная лира, такое есть понятие, там, еще с римских времен. Вот, и вот она эволюционировала в такой вот вид гуслей. Ну, так, предположительно, на них играли вертикально. Называются язычковые инструменты, там к ним относятся все желейки, рожки. Вот. Они всегда тяготеют к тому, чтобы играть без перерыва. То есть, ну, под танцы, как бы, вот надо, чтобы играть 15 минут, там, 20 минут. Такие у нас заготовки, вот такой лафет мы берем, березовый. Вот, из березы делаем корпуса, сушим, там потом отдаем сушку. Вот, после этого вот у нас такие тут шаблоны, по шаблонам выбирается форма. После этого выбираем там всякими шлифовальными аппаратами, выбираем резонаторный вот этот вот корпус. Ну и дальше уже собираем там, как обычно. Ну вот примерно так. Когда я начинал увлекаться, там, в конце 90-х годов, не было информации никакой, и хотелось что-то понять, как это все происходит в реале. И еще такая была особенность, что не было никаких, ну, наставников, вот, проводников вот в эту область. Поэтому вот просто приходилось собираться, ехать там в какую-то условную точку на карте, спрашиваешь у первого попавшегося, там, есть ли музыканты, там, есть ли кто-нибудь что-нибудь играет. И дальше уже начинается такая вот какая-то охота, не охота, а какое-то исследование. То есть уже азарт появляется. Ну вот, например, вот к разговору вот о находках. Вот это гусль такой Павлова Антонина Ивановна. Ну, мы ее так условно называем последний гусляш.
Ну вот она сказала, что да вот в той деревне, где она там в молодости жила, что вот они типа на чердаке были. Она уже там лет 30-40 не была и ничего про это не знает. Но мы, естественно, то есть вероятность того, что там что-то сохранится, конечно, очень была мизерная. Залезли на чердак, а он дом обнесенный полностью, там ни одной вещи не было. Просто вот стены заросшие, там еще там пару лет он обвалится. Вот залезаем на чердак, там полная пустота, и только на пустом чердаке лежат эти гусли. Сразу же, конечно, впали в экзальтацию, вот, потому что такой удачи мы даже не могли ожидать. Мы абсолютно без надежды просто туда поехали. Народная музыка состоит из 6 нот. Так, скажем, это я условно говорю, примерно как схема. Что такое 6 нот? Это 6 струн у гуслей. Вот у гуслей, вот у этих сколько струн там? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Из них там 2 порвалось, осталось там 7. Вот это вот все, что есть у человека. Что он может сделать с этими 7 струнами, там, да, 6 там, или 5 отверстиями на дудочке? Он может играть медленно. Он может играть быстро. Все спят вокруг, да, ему там нельзя играть громко. Вот он может себе там что-то тренькать под нос медленно, и это будет что-то типа, вот тот же самый эмбиент там или что-нибудь такое. Вот. А потом ему надо будет сыграть под пляску кому-то, и он будет эту же мелодию играть, но быстро. И это будет уже, как бы сказать, условно, проявление другого жанра. Чуть-чуть выпил, например, вот и у него уже началась психоделика. А если убрать из металла distortion, то это будет народная музыка. Вот. И фактически это даже эксперименты вот мы проводили такие же, что вот Дима играл эту самую трипака, там это на гуслях. Когда играет с дистершеном, это получается AC/DC. Там. Вот, а без дистершена это получается Баринова Татьяна, там, псковская гуслярша. Вот самый большой кайф вот, от музыки, как я по моим наблюдениям, это когда тебе уже не надо думать о самой музыке. Там народные музыканты говорят прямо дословно, что вот инструмент играет сам. Вот когда вот все входит в такую в компрессия работает, когда струны хорошо отдаются, звук, когда руки сами играют. Вот это самый большой кайф, когда можно отвлечься от процесса и просто уже слушать самого себя со стороны. Мы, приехали все в кабель. Сейчас подключаем аппарат, будем джемить с очень интересными ребятами. Это ансамбль старинной крестьянской музыки СКМ. Сейчас мы попробуем скрестить наше классическое звучание, гитара, бас, вокалы и целый интересный набор народных инструментов. Вообще непонятно, что получится. В общем, надо пробовать. У ребят, судя по всему, в отличие от нас, есть какие-то более четкие представления о том, что сейчас надо делать. Вот, надо пробовать. Я думаю, будет круто. Резкую, прирезкую, не чужую заиграли нашу деревенскую. Ломали в поле прутики, где ломали, ставили,
пока очень весело, я прям кайфую. Сейчас со звуком еще разберемся, будет вообще элитка просто. У нас, смотрите, у вас просто в песне как бы куплеты, их много, да, они повторяются, а у нас структура песни такая, что типа есть там вступление, потом основная тема, там куплет, припев. И вот мы хотим услышать ваш ансамбль На кусочки на основной теме, да. Антох, давай сейчас минус сюда попробуем запилить, и ребята поищут. До, ми, ре, потом до, ми. Опять До, как ми, ре, первое. а потом до, ми, фа. До, ми, фа. В конце фа. Сколько квадратов? Чуваков быстрее. Он говорит, у нас больше нот, а я говорю, у вас быстрее. А мы можем здесь добавить в Делаем рожке вибрато на ми просто. ноту соль играть? Ой, это очень... Пишем. Четыре. Ну, по-моему, для первого раза очень круто получилось. Вообще неожиданно прикольно поработали и с партиями, да, и строй, в принципе, получилось плюс-минус подогнать у ребят, да. И главное, вот эти переживания, что мы все будем суммарно не строить, я думаю, у нас получится что-то с этим сделать. Вот, и мы записали всех ребят поканально, сейчас будем собирать все это воедино. Очень интересно, что из этого склеится. Так, ну что, тоже сажусь, Саша, залетайте. Ага. Давай. Залетайте. Ох, Сейчас мы старинушка. вас прожарим. Сейчас у нас немножечко тут печечкой. Так, не сломал? Ха. Поговорили вот там с некоторыми ребятами, ну и этнографами, и вообще. Я везде у них слышал одно и то же слово «клюква». Говорили. Клюква. Вот. И типа клюква, это, насколько я понимаю, это когда... Ну это везде, это попса, синоним слова попса, когда делаешь что-то плохо. Ага. Ну то есть когда не настоящее, то есть это не настоящее. Вот это и влияние клюквы, да? Ну давайте теперь что-то веселое. Я только веселое и пел, а вы не поняли. Хорошо. Просто, что я тут не плясал, ноги не задирал, но это не значит, что я грустил. Ко славному городе Окееве, аю ласкового князя Владимира. Заводилося столование, пирування, заводилися их почестный пир, а и на многих князей, на бояровей, да населенных могучих богатырей. Александр Маточкин, русский сказитель, по образованию фольклорист. Последний 11-й год идет, это я сказительствую, такую выработал форму хожения. Хожу из города в город, куда позовут. Вот сегодня фестиваль был
рассказываю, ну, то, чему я вот учился, передаю теперь. Есть цивилизация, есть, ну, культура там, мало ли там, сейчас это спор идет, да, но все-таки я считаю, что Россия цивилизация. И есть ключевые моменты в этой. Язык, там какая-то религия, да, что еще, ну, экономика, естественно, хозяйство, литература, там это. И есть вот эпос, это важная составляющая любой культуры. Компактно это рассказ о старой жизни наших предков. То есть о князьях, о богатырях, то есть воинах, о купцах, о пахарях, о там скоморохах. Рассказ об их приключениях. То есть это род литературы. На самом деле в былинах заложены все наши современные жанры. Вот если простым языком сказать, фильмы, да, мы все смотрим. То есть там есть боевики, Илья Муромец пошел там с кем-то расправляться. Там есть веселые комедии, мелодрамы. Добрынюшка уехал, Алешенька за его женой там ухлёстывает. Другие какие-то вот сюжеты такие перекрестные. То есть и это зачатки русской литературы, вообще мировой литературы. Ты историю знаешь, знаешь язык, как рассказывать, стиль. А конкретный текст ты вот рождаешь здесь и сейчас. Спрашивают, в каком стиле вы работаете? Я говорю, ну, хард-фольк. То есть имеется в виду что есть лайт-фольк, это когда сцена, когда какие-то обработки, аранжировки и удобоваримое что-то. А если спеть, как оно было по-настоящему-то, вот в хардовой этой олдскульной форме, то она тяжело и воспринимается, поэтому хард-фольк. Первую свою песню, русскую народную, настоящую, там не «Ополе беренка», не «Калинка», а вот именно настоящую песню услышал 20 лет. Я тогда работал в кочегарке по традиции петербургской, да. Отапливал биржу вот на 100-рублевке. Это вот 3 года топил ее. Это военно-морской музей у нас. И в прачке вот там были большие тоже такие вот объемные помещения. И там вот я пел просто для себя. Вот мне было интересно познать эту песню. Я потому что не понимал, как русская песня устроена. Как вот это можно спеть там. Разливалась тома вешна вода, ох, и дак и затопила все зеленые луга. Почему не остановиться? Потому что это только вот форму я закончил. Вот это то, что я спел, это пела обычная, ну, в нашем случае бабушка, но надо понимать, что учила она это, когда не была бабушкой. То есть она перенимала от себя. Когда ты учишь, ты уже заучиваешь звук-звук. Это выводка вот называется. Вот эти все подрагивания, все там какие-то непопадания в ноты, а это на самом деле попадания в той традиции. Это для нас оно там чуть-чуть занизил. Ну, ищешь пути, так ли нашел, не так. Но факт тот, что ты полностью сливаешься вот с первоисточником. Это любовь к предкам, любовь к языку. То есть любовь именно к языку. Потому что предки, да, это большое понятие. Именно как они говорили, как строили речь. Именно древний язык, да, интересует, потому что они моему языку не могут выучиться, а я их могу выучить по памятникам, по каким-то записям. То есть общение с предками через вот эти произведения искусства получается так. А вот мотивация уже к выступлениям и деятельности – это уже интерес людей. Мне хочется этим поделиться теперь. У меня есть интерес к жизни, просто постоянный, и радость от жизни. И когда я встаю утром, мне не надо вдохновения. Если все хорошо, дети растут, и есть возможность, вот, то берешь и поешь песню. Люди говорят, и Бог — это любовь, но человек — иное дело, это плоть и кровь. Да, я плоть и кровь, обшитый кожей скелет. Разум мой слаб, зато силен хребет. Я 16 тонн толкнул, но какой в этом толк? Чем дольше моя жизнь, тем больше долг. Святой Петр, приятель, не жди в раю, в конторе заложил я душу свою. Когда я родился, луч солнца исчез, а я взял лопату и в шахту полез. Я 16 тонн угля за смену толкнул. Хозяин конторы сказал, ну и ну, а я 16 тонн толкнул, и ну какой в этом
Приятель, не жди меня в раю, ведь в конторе заложил я душу свою. Ансамбль Александр Марковский, деревня Устья, Покидовки. Спасибо огромное, Саше. Это заряжает энергией русского севера. Мы только что из Поморья. Там было 4 градуса. И куча, огромное количество холодного вдохновения. Давайте похлопаем, мы вам похлопаем, а вы нам. Сейчас немного отдохни, я думал, как тебе сказать, но что-то рвет на волю. Там за Атлантикой вдали нам будто нужно разузнать, чего мы реально стоим. В параде собираем плод, пусть из того, что под рукой, но так сказать на стиле. Все безопасно, я узнал, мы ненадолго и домой. Контента там запилим. Художественная работа, она всегда, она не бывает лишней никогда. Мы работаем же по большей части в полевых условиях, и, соответственно, не всегда просто удобно сделать то, что тебе хочется сделать. То есть приходится работать быстро, получается местами так небрежно, как будто бы недоработано, но на самом деле, мне кажется, что в этом есть тоже какая-то своя красота. В своих коллажных работах я брал, в основном это фотографии, портреты наших героев, тоже старался побольше фотографировать, словить какие-то интересные ракурсы, кадры. И дополнял это, просто стилизовал, дополнял это, как мне кажется, нужными красками, такими резкими какими-то мазками, кляксами. И так как в центре проекта у нас музыка, а музыка, она, особенно вот в современном мире, она всегда нераздельно связана с художественными образами. То есть на каждую серию будет сингл от экспедиции «Восход». И, соответственно, я делаю обложку для каждого этого сингла. Мы немножечко поездили по Поморскому краю, по Архангельской области, вообще понаблюдали за природой, послушали тех ребят, с которыми мы встретились. Вот. И в процессе этого родились какие-то кусочки, мы накидали демку. Да, сейчас слуханем и подумаем, как двигаться дальше. Что думаете, парни? На мой взгляд, мне кажется, что вот тот момент, когда скрипка появляется, это такой билдап, как это модно говорить. Да, и мне кажется, как раз куплеты, может быть, чуть-чуть длинноватые. Ну, опять же, куплеты особо не сократишь. От текста будет зависеть. Да. А вот припевы двойные вот эти, мне кажется, там есть очень крутой момент, именно когда скрипка. Сама партия скрипки, она какой-то контрапункт идет. Стоп. Смотри, вот когда, во-первых, не Строевич, во-вторых, когда скрипка, вот это особенно подъезды эти, очень сильно уши съедает. Я просил это в одном месте сделать. Это тема, которую мы, в принципе, изначально беспокоились, что у старых инструментов, которые вот в фольклоре часто используются, у них вообще собственная темперация строя, и вообще они звучат
с точки зрения современного уха и наших инструментов, которые четко, там у нас темперация определенная, у нас там ля это 440 Гц, да, кажется? 440 Гц. Так вот у них ля не 440 Гц. И причем у них еще, в зависимости от того, как сам мастер собирал инструменты, ну вообще по-разному звучать. Короче, вот в вот этой тесситуре, короче, чуть повыше какой-то вот запоминающейся там парочки ноток не хватает. Сейчас попробуем по факту то есть кусок включить и что-нибудь накидать. Мне нравится, как звучит отдельно гитара с нашими такими традиционными эффектиками. И голос яркий, ну, простой и попсовый. И он с мелодией, которую я вот поднакидал чуть-чуть текст, пока это не то, но уже идея есть. Это будет хорошо работать. Этот текст прямиком из Поморского края. Он взят из ветра Северной Двины, из ваты сырых туманов. И немножко у нас обручение даже произошло с местной природой. Надеюсь, не будет никто ревновать сейчас. Ночь бела, не даст соврать, ты выглядишь так статно, но так сложно обещать, что я вернусь обратно. 3, 4. Ночь бела, не даст соврать, ты выглядишь так статно, будет ложью обещать, что я вернусь обратно. В целом мне сам наш трек и сама демка, которая вдохновленная и Северной Двиной, и Поморским краем, мне она очень нравится. Запал есть. Я думаю, что все получится. И то, как залетели чуваки, в принципе, тоже, я считаю, для первого шага это успешно. У них была суперсложная задача. И за один день им удалось войти в контекст совершенно не характерной для них музыки, потому что это действительно парни, ансамбль старинной крестьянской музыки, реально исполняет музыку, которая 150 лет назад исполнялась там, как это не парадоксально, крестьянами. Атмосферу-то создает волынка. У меня лично ассоциируется с этим таким дымкой над Северной Двиной, знаешь, над поморскими реками, которых мы видели много. Туман застилает водную гладь. И мне кажется, такой образ здесь действительно получается.